Сегодня у нас будет домашний влог. Всем приветики! Миланчик валяется на кровати. Купили постельное. Вот такое вот постельное продается в Lidl. И стоит всего лишь 8 евро. 100% хлопок. Сделано в Германии. И с миньончиками. У Милана аж два миньона ему подарили. Папа, да. Папа пришел. Сейчас будет полочку папа прибивать. Да. И купили вот такую вот простынь. Взяли голубенькую. Она теплая-теплая. Классная-классная. Пушистая. Называется Тедди. Флаш. Ой-ой, отодвинули кровать. Натуральная ниточка и чуть-чуть синтетики, поэтому не будет скатываться. Вот три полочки разного размера. Да. Да. Сейчас папа тебе забецает три полочки. Да, да, дрель. Сейчас папа надрелит. Да, папа надрелит. Тебе два Кевина немного? О, ты носок снял. И второй снял. А что ж ты будешь без носков? Без носков холодно. Пижама, ман. Умощайся со своими Кевинами. И Ники, два Кевина, Ники. Так, один Кевин с одного боку, другой Кевин с другого боку. И Ники, Ники, давай под одеялком. Вот так вот, да? Миланчик и два Кевина. Кевин, как яйцо, скатывается. Что? Ой, упал, упал Кевин. Давай вот так вот положим его и накроем одеялком, тогда Кевин не будет падать. Да, и Миланчик лежит, и второго Кевина укрыли. Ауген? Угу. Глазики, глазики. Глазики. А вы сбрыли. Брыля? Вот это брыля. Где здесь брыля? О, я. Да, о, я. Ай, Кевины у тебя. Ты весь в Кевинах. Да, папа уже дрелит. Да? Да, папа дрели. Пижамка. Миланчик в пижамке. Кевин. Смотри, Кевин. Ой, а что ты кормил Кевина? Сейчас у Миланчика привычка давать игрушкам еду. Кормит всех, да? Ники кормит. Да, Кевина кормит. С ложечки, а потом все игрушки грязные. Давай, помоги папе. Папа, помощник, молодец, помог папе. Ложись, папе, кау-кау. Ножками машет. Ай, ты мой зайчик. Ай, ты мой мальчик. Миланчик. Красный, оранжевый, желтый, зеленый. Передает он зеленый, да, вот такой вот зеленый. Фиолетовый, голубой. Все в голубом цвете.
какая вы тоже. И розовый. Розовый тебе понравился? Розовый самый лучший? Да, хорошо. И также можно на кровати включить подсветку. Так, смотри. Зелененький огонечек, желтенький. Угу. Полочки. Да. Люстра тут розовым светит нам.